Продолжит наш эфир брифинг по эпидобстановке в Якутии. Актуальную информацию по распространению коронавируса нам расскажет заместитель руководителя регионального оперштаба Ольга Балабкина. Предлагаем послушать. Не работает педаль. Ольга Валерьевна, о текущей эпидситуации. Добрый день, уважаемые жители Республики Саха-Якутия. Утро. Текущая санитарно-эпидемиологическая ситуация на 1 апреля 2021 года характеризуется 29 новыми случаями новой коронавирусной инфекции. В городе Якутске зарегистрировано 18 случаев, в Алданском, Верхоянском и Чурапчинском улусах по 2 случая, в Алайховском, Вилюйском, Кобяйском, Мирнинском и Ненурингринском районах зарегистрировано по 1 случаю. За сутки проведено 1778 исследований. Всего с начала пандемии обработано 1 010 634 теста на новую коронавирусную инфекцию. По состоянию на 1 апреля 2021 года в республику поступило 67 612 доз вакцины против коронавирусной инфекции. Первую вакцину получили 58 064 человека. Последствий после проведенной вакцины не наблюдается. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, вчера подписан указ главы Республики Саха-Якутия 31 марта, согласно которому режим повышенной готовности на территории республики продлен по 31 марта 2021 года. Однако в этом указе есть ряд послаблений и ряд ограничений, которые являются и остаются на территории республики. На территории республики остается и сохраняется масочный режим, необходимость проведения мероприятий и вообще и необходимость соблюдения социальной дистанции. Кроме того, для пожилых граждан и старше 65 лет и лиц, которые страдают хроническими заболеваниями, сохраняется режим самоизоляции, как для работающих, так и не для работающих. 31 марта принято постановление правительства 494, которое продлило срок действия временных правил по оформлению больничных листов до 1 мая 2021 года. В связи с чем работающие граждане старше 65 лет и лица с хроническими заболеваниями, соответственно, вправе выйти на работу лишь только после соответствующей вакцинации. При этом работодатель создает все условия для их работы. Кроме того, необходимо обратить внимание на ряд послаблений, которые сегодня непосредственно в республике нами приняты. Это прежде всего указом главы Республики Саха-Якутия определена заполняемость залов при проведении мероприятий до 75%. Необходимо обратить внимание, такой подход, он должен строго соблюдаться с соблюдением социальной дистанции. В связи с чем те залы, которые не позволяют это делать, то сохраняется необходимость их заполнения только на 50%. Соблюдение дистанции остается базовой позицией, так же, как и раздельный вход и выход из помещений при проведении мероприятий. Кроме того, необходимо обратить внимание, что внесены послабления по расстоянию между столами в общепите. К таким послаблениям относятся увеличение расстояния между столами до 2 метров. Здоровья всем! Спасибо. Это был брифинг оперативного штаба об актуальной эпидобстановке, а мы переходим к выпуску новостей. Вы смотрите новости, в студии Сергей Михедов. Здравствуйте, и вот главные темы выпуска. Россия зарегистрировала первую в мире вакцину от коронавируса для животных. Для школьников с 5 по 11 классы проезд на пригородных автобусах в Якутске с сегодняшнего дня становится бесплатным. Сварка оптических волокон, монтаж муфт и другие сопутствующие навыки. Работники РЦТР проходят повышение квалификации. Ограничительные меры, вызванные коронавирусом, постепенно смягчают в Якутии. Новый указ подписал глава региона Айсен Николаев.
Так увеличивается допустимая загрузка зрительного зала до 75% в культурно-досуговых организациях. Сокращены до 1,5 метров расстояния между столами в банкетных залах. Ранее минимальная дистанция составляла 2 метра. Кроме того, теперь требование об изоляции и сдаче анализа на коронавирус не распространяется на вахтовиков, если они уже переболели инфекцией. Остальные ограничительные меры продлены до 30 апреля включительно. Ситуация с коронавирусом в России вызывает осторожный оптимизм, но угроза сохраняется. Говорить, что инфекция побеждена, пока нельзя. Так прокомментировал пресс-секретарь президента Дмитрий Песков заявление замминистра здравоохранения Татьяны Семеновой о начале третьей волны COVID-19. Никто не говорит, что мы победили коронавирус. Угроза сохраняется, подчеркнул пресс-секретарь президента. Поэтому Песков призвал сохранять действующие ограничения. Россия зарегистрировала первую в мире вакцину от коронавируса для животных. Препарат, разработанный учеными Федерального центра охраны здоровья животных, получил название «Корневак-Ков». В клинических испытаниях были задействованы собаки, кошки, песцы, норки, лисы и другие животные. Итоги исследований позволяют сделать заключение о безвредности вакцины и о ее высокой иммуногенной активности, поскольку у всех вакцинированных животных в 100% случаев появились антитела к коронавирусу. Юрий Трутнев провел совещание по вопросам господдержки морских перевозок по Северному морскому пути. Актуальность создания нового международного транспортного коридора еще раз подтвердилась остановкой движения по Суэцкому каналу. Развитие Северного морского пути в последние 6 лет идет беспрецедентными темпами. Объем перевозок вырос в 8 раз за эти 6 лет. К 2024 году по этому маршруту будут перевозить до 80 миллионов тонн. По итогам совещания Минвостокразвития, Минтрансу и Росатому поручено провести экономический анализ стоимости перевозок, учитывая преимущества в расстоянии и сроках доставок как транзитных грузов между Азией и Европой, так и доставки грузов между регионами. Мы обязаны сделать так, чтобы перевозка грузов по Северному морскому пути была не дороже, а лучше дешевле, чем по Суэцу. Если для этого потребуется какая-то отдельная государственная программа, отдельная поддержка, значит, это надо сделать. Развитие Северного морского пути в последние 6 лет идет беспрецедентными темпами. Объем перевозок вырос в 8 раз за эти 6 лет. Уже на горизонте просматривается возможность организации конкурентоспособных перевозок контейнерных грузов, в том числе каботажных перевозок, показать всему миру, что это работает, что это регулярно, и таким образом поменять отношение участников рынка к этому маршруту не как к сложному и чему-то необычному, а сделать Северный морской путь, так сказать, стандартным, мейнстримовым маршрутом. Прием заявлений на зачисление в 1 класс школы Якутска начался с 9 часов утра. Запись производится самостоятельно через портал образовательных услуг Республики Саха. Если у родителей нет возможности подать заявление через сайт, они могут подойти в школу с перечнем документов для приема. Заявления принимают до 30 июня от граждан, живущих на закрепленной за школой территории, а с 6 июня по 5 сентября проводится прием заявлений от непроживающих на закрепленной территории при наличии свободных мест. Согласно приказа Министерства просвещения Российской Федерации 2 сентября, запись в 1 классы в школах начнется с 1 апреля и закончится 30 июня. И в этот промежуток времени заявление подают родители, то по месту регистрации, и первоочередной категория – это когда взрослые, братья и сестры учатся в той же школе. И это же относится к детям военнослужащих и работников полиции. В Ленске садовник 1-й городской школы создала в учебном заведении оранжерею. Теперь это излюбленное место для учеников. Более того, ребята охотно помогают ухаживать за растениями. Светлана Болеева посетила оранжерею под школьной крышей. Полина Афанасьевна – хозяйка оранжереи 1-й городской школы. По образованию педагог, учитель начальных классов, по призванию садовод. Работает в школе с 2016 года садовником. Устраиваясь на работу, женщине была поставлена одна задача – возродить яблоневый сад, который находится на территории учебного заведения. Ну а так как зимой
тоже садовники чем заняться на полставки, поэтому вот решили сделать оранжерею. Ну, в оранжерее у нас растут многолетние комнатные растения. Здесь есть все, от обычной комнатной герани до экзотического фикуса. Вся эта красота, конечно, требует ухода. Ежедневно Полина Афанасьевна протирает каждый листок, убирает отмершие ветки, поливает только снеговой водой. По словам садовода, именно она заряжает растения силой и красотой. Принести воду, поднести землю для пересадки растений, полить – во всем этом садоводу помогают ученики. Прихожу в свободное время, когда зовут, за цветами ухаживаю, поливаю их, какие-то росточки отрываю, чтобы в хорошем состоянии были. Повыше к свету и теплу в лотках стоят саженцы цветов, которые с наступлением тепла будут высажены в школьном дворе в клумбы. Кроме этого, в школе есть, в школьном саду там овощной отдел, ну, так как, ну и там тоже сажаем разные цветы. Надо сказать, что сад совместными усилиями Полины Афанасьевны и ребят восстановили, а его ряды ежегодно пополняются новыми видами деревьев и кустарников. Светлана Болеева, Виталий Андреев, Денис Семенов, Ленск. Для школьников с 5 по 11 классы проезд на пригородных автобусах сегодняшнего дня становится бесплатным. По информации Управления образования Якутска, с 1 апреля воспользоваться бесплатным проездом смогут ученики пригородных школ, а также проживающие в пригородных районах столицы. На эти цели из городского бюджета выделено 15 миллионов рублей. Со школами проведена работа по оформлению транспортных карт, говорится в сообщении. Такая карта включает 60 поездок в месяц на одного ребенка. Начиная с 61-й поездки проезд оплачивается за счет собственных средств, согласно действующим тарифам на городские и пригородные перевозки. Сегодня вступают в силу и новые правила сдачи экзаменов по вождению. Так, нововведения коснулись практической части экзамена. Отныне будущие водители не будут сдавать отдельно площадку и город. Теперь это будет одно испытание. Будущим водителям придется адаптироваться в условиях реальной поездки по городу во время экзамена. По словам инструкторов по вождению, теперь испытание станет сложнее, так как не будет заученных маршрутов, как это было ранее. Внесены изменения в некоторые схемы упражнений. Проверяемые навыки, которые мы ранее проверяли на закрытых площадках, адаптированы для их проведения в условиях реального дорожного движения. Также переработана система оценки навыков умений по управлению транспортным средством в условиях дорожного движения. Разделены ошибки на 4 группы с учетом степени их влияния на безопасность дорожного движения. Предусмотрена возможность нахождения в салоне экзаменационного автомобиля представителей общественных объединений, представителей автошкол, а также это могут быть кандидаты в водители, ожидающие свой экзамен, и сотрудники полиции, иных служб, органов внутренних дел, при условии, если сдающий кандидат в водители не возражает. В Якутском колледже связи и энергетики проводят курсы повышения квалификации для работников технического центра телевидения и радиовещания республики. Преподаватели на современном оборудовании обучат 35 специалистов сварке оптических волокон, монтажу муфт и другим сопутствующим навыкам. Подробности у Алексея Лукьяненко. С разных районов республики для обучения и приобретения профессиональных навыков приехали 42 человека. В основном это начальники узлов связи, которые хотят обучиться монтажу оптики, так как сварка оптики с каждым годом становится только актуальней. Сначала всех курсантов ознакомились с техникой безопасности и уже потом приступили к практической части. Вчера теория, сегодня пока только практика. Учимся. Пока еще не могу сказать, как получается. Учимся расчищать, зачищать оптический кабель. Ну, чтобы заварить на шкосе, сначала надо почистить. Учимся протягивать оптоволоконную сеть. В ближайшее время планируется в самом Жиганском районе протянуть оптоволокно. Поэтому проходим обучение, чтобы быть подготовленные. Наша задача научить, как сваривать волокно, пользоваться инструментами, да, сварочным аппаратом, соблюдая при этом, конечно, технику безопасности. Такие курсы мы планируем проводить и для населения, то есть мы вот в этом году выиграли грант, и поэтому закупили достаточно много оборудования, это порядка 9 сварочных аппаратов. Поэтому мы планируем не только работников предприятий связи обучать, но и население.
Как рассказала Надежда, уже идет набор желающих обучиться сварке оптических волокон. В целом курсы продлятся неделю. Отрадно то, что теперь для повышения своей квалификации можно обучиться, не выезжая из города. Ведь раньше специалисты были вынуждены ездить в другие города. Все это получилось благодаря поддержке Министерства образования и науки, потому что мы участвовали в гранте. Вот сегодня вы видели оборудование по сварочным аппаратам, аппараты, которые не имеют аналогов в республике. Мы планируем, что наши выпускники, имея такое оборудование, будут сотрудничать с предприятиями связи. В планах вообще создание малого инновационного предприятия, которое бы силами студентов, специалистов наших работали в подрядных организациях по протяжке оптоволоконных сетей. По окончанию курса все специалисты получают удостоверение государственного образца. В дальнейшем обученные ПО сварки будут проводить оптоволокно по республике. Алексей Лукьяненко, Георгий Григорьев, Якутск. Мастер спорта по баскетболу, бронзовый призер чемпионата мира и трехкратный чемпион России по стритболу якутянин Михаил Гюнтер включен в зал славы межрегиональной любительской баскетбольной лиги. Михаил вырос в Якутске и играл в баскетбольной команде «Саха». Именно этот период можно считать мощным стартом в карьере Гюнтера. По окончании 33-й школы Михаил уехал покорять баскетбольный Олимп. Сегодня он известная фигура российского спорта, один из уважаемых стритболлеров современности. В Москве в жизни и в межрегиональной лиге Гюнтер принимает участие уже несколько лет. В 2015 году на суперфинале в Севастополе он даже получил звание самого ценного игрока. Сейчас воспитанник якутской баскетбольной школы проводит турниры «Гюнтер Кап 3×3», авторские баскетбольные кемпы и не забывает о своей малой родине Якутии и своем первом тренере. Конечно, это неожиданно и удивительно, и очень приятно, что общественность и организаторы межрегиональной лиги удостоили меня такого звания, вернее, почетного звания, и включили в зал славы. Мы буквально года 2 назад проводили праздник. Мой первый тренер «Низкий поклон» вместе с Михаилом Гусевым и нашими друзьями-баскетболистами из Якутска сделали такой праздник для нашего тренера Эйзнера Константина Юрьевича, который привел нашу команду, сборную Якутии, к чемпионству на вторых играх «Дети Азии». Мы продолжаем следить за развитием событий. Оставайтесь с нами.